На этой неделе ко мне много людей приезжало с Украины, так как в Украине сейчас школьные каникулы. И, ребята, и вот двое из них, кто побывал в супермаркете, сказал, цены лучше, чем в Украине. Намного лучше. И в пачках не 800, не 900, а килограмм. Молока действительно литр, а не 800-900 грамм. И второе, качество. Кстати, вот, ребята, в Испании литр качественного молока стоит дешевле, чем 850 грамм не пойми чего в Украине. Поэтому, ребята, хотите хорошо жить и хорошо качественно питаться, приезжайте в Испанию и вы убедитесь на собственном примере.